Здравствуйте, мои друзья! Вас приветствует Алиса. У нас с вами расклад, что у нас стучит, гремит и что нас ждет на пороге. Итак, давайте же посмотрим подсказки от карт Таро. Что они нам скажут? Так, стучит, гремит и что на пороге. Стучит, гремит и что на пороге. Итак, давайте же посмотрим, что к нам стучит. Что гремит. Что на пороге. Ой, друзья, ну что ж, такие прям интересные. Итак, что же у нас стучит? Двойка жезлов, восьмерка мечей и карта Верховная Жрица. Ну что ж, друзья, кто-то будет просто, как говорят, этими мечами прикован, потому что по нашей двоечке мечей дело придется иметь, и стучит какая-то дама. Эта дама такая уже умудренная, с опытом, которая любит читать, очень любопытна, умна. И карты говорят о том, что она к вам обратится зачем-то, эта дама. И вам придется что-то думать по двойке жезлов, что-то выбирать, куда успевать. И вы посмотрите, двойка. Второй главный аркан и двойка жезлов. Ну что ж, это касается чего-то два. И вы как раз вот в этих всех мечах просто в ступоре, в депрессии. Еще карта говорит о том, что эта женщина стучит не просто так. Может быть, произойдет какая-то ссора или конфликт, какой-то будет ступор. Что-то эта женщина вам прям такое предъявит, а может быть, просто не будете куда-то успевать. Вот я так бы сказала. Но через эту даму можно даже получить какую-то депрессию. Так что, друзья, будет стоять выбор, и стучит вот эта дама, которая такая, как вам сказать, умудренная уже. Умудренная и побитая жизнью, я бы даже так сказала. И кому-то понадобится совет. Не просто совет, а даже подсказки. Я думаю, что даже, может быть, после этой ситуации кто-то обратится к тарологу. Итак, что же у нас гремит? Давайте посмотрим. Так. Девятка кубков. Это хорошо. Пускай гремит, вы узнаете. Справедливость и семерка кубков. Ну, друзья, развеются ваши фантазии. Вот как раз гремит. Это то, что вы о чем-то узнаете. И оно касается, конечно же, ваших любовных переживаний. О каком-то, может быть, красивом. Все станет на круги своя. Как говорят, взлетели, и придется опускаться на землю и работать. Работать на себя в большей степени. По справедливости узнаете какие-то тайны. И гремит вам как раз вот реальность жизни. Реальность жизни. Любовью, а кушать хочется всегда. И вот эти фантазии, наконец-то, у вас развеятся. Каждый из вас получит то, что он заслужил и что он вложил. И я бы даже сказала, что не стройте воздушных замков, потому что карты говорят о том, что хочется вот так вот на кресле сидеть. А на самом деле это все как раз за вуалью. За вуалью, и придется, конечно же, еще что-то думать. Второе, конечно же, стучат ваши решенные задачи, которые касались, может, даже любовных, каких-то эмоциональных дел. И вот как раз это, наконец-то, разрешится. И упадет завеса непонимания и завеса неизвестности. Кто у нас, друзья, на данный момент находится в каких-то переживаниях, то вот как раз
вам гремят реальные факты, потому что по нашей справедливости это как раз вот разрешатся ваши непонятные ситуации, касающиеся в первую очередь любви, отношений. И второе, конечно же, ваших мечт. Вот о чем вы там думали, наконец-то вы узнаете результат. Давайте посмотрим, что у нас на пороге. А на пороге, друзья, получение финансов. Это прекрасная шестерка пентаклей. Это то, что вы, как говорят, зарабатываете. Даже, может быть, вам окажут какую-то помощь. Просто, может, просто так вы получите. Карты говорят о том, что финансы есть. И как раз вот на пороге получение еще финансов. Вы посмотрите, и они связаны с работой. Что-то вы мастерски сделаете. Кроме этого, карта Маг говорит о том, что вот как раз на пороге вас ждут люди. Люди, которым вы окажете какие-то, может быть, услуги, за которые как раз вот эти люди вами дадут эти деньги. Еще у нас карта Луна, друзья. Вот как раз карта Луна говорит о том, кто у нас собрался на порог прийти до какого-то специалиста. Наведите справки. Наведите справки. И я бы даже сказала, не то, что вы видите, то, что есть на самом деле. Как бы, может быть, первое, то, что вы собираетесь пойти к какому-то все-таки специалисту, потому что карта Мага говорит про специалиста, к которому вы собрались и хотите как раз вот прийти на порог, не знаете, что там и как там ждет. Я могу вам сказать, что этот человек, то, что вы искали. Он как бы маг, он обладает всеми ресурсами, он очень хороший специалист, и не надо накручивать и думать, что что-то не так получится. Еще на пороге кого-то ждет какое-то раскрытие какой-то тайны. Также новый человек, который должен у вас появиться, и этот человек почему-то вам, вот этот вам, вы или вы будете что-то кому-то давать или отдавать. Но я так понимаю, что на пороге вы собрались к какому-то идти специалисту. Этот специалист как раз вот вам раскроет все дела. Особенно если у кого-то есть непонятные симптомы, кто-то ждал анализов, и вы эти анализы получите. Вы получите, даже, может быть, вы не ожидали, что этот человек не был для вас такой красив, привлекательный. Вы думали, ну, как-то так пройдет, и все. Нет, я могу вам сказать, этот человек, как этот талант ему данный Богом. Так что вот, если вы собрались идти к какому-то специалисту, вам очень повезет. Он для вас сделает все, и вы заплатите ему за услуги. Также, друзья, на пороге, кто ждал помощь, вы это получите. Финансовые вот эти дела, может быть, как раз это вы просите. Посмотрите на эту фотографию, видите, что держит за руку, предлагая монетки. Она ему уже дала эти монетки. И есть у вас деньги. И она еще просто так ему дает эти монетки. Так что, друзья, еще карты говорят о том, что на пороге вас ждут успехи. Эти успехи, конечно же, связаны с вашей работой, особенно если эта работа такая, что неизвестно, будет ли результат, как у меня сложится, добьюсь я своей цели или не добьюсь своей цели. Все это вас как бы пугало, особенно кто у нас новый пришел на работу. Я могу вам сказать, что вас ждет успех. Вас ждет мастерская проведенная работа, которую вы сделаете, получите за нее не только похвалу, но также на пороге вас ждет получение финансов. И оно связано с вашей работой. Жду ваших комментариев, как проигрался прогноз на канале Алиса Таро. До новых встреч, друзья!